Вітаю, друзі! В нашому Гончаренко-центрі, у нас же осінь, тому у нас так тепло. Але на вулиці ще досить гаряче, так як гаряче сьогодні в нашому кулінарному майстер-класі. Ми продовжуємо серію середземноморських майстер-класів. Сьогодні грецький рецепт. Я перепрошую. Ще гаряче. Итальянский рецепт печи с оливками. Прошу. Здравствуйте, дорогие. Сегодня мы с вами отправимся в солнечную стадию, потому что будем ловить последние денечки солнечной погоды и солнечного настроение. Поэтому сегодня будет оливковое лечение сырное я уже не придумала никакие названия, и это просто обычное печенье, но не совсем обычное, потому что в нашем понимании, в нашей памяти, в каких-то традиционных представлениях печени оно всегда должно быть сладкое, это десерт. Но когда я путешествовала по Италии, я вам скажу, что, оказывается, печенье может быть и соленым, и оно может быть красным, оно может быть и с вялеными томатами, оно может быть с оливками, с розмарином, а просто с солью. Это очень вкусно, необычно, и в то же время это хороший и перекус, и балование вкусовых рецепторов, потому что это печенье действительно может быть, просто самостоятельным таким блюдом, которое добавит изюминку в ваш рацион. И вот сегодня мы его приготовим. Я покажу, что это очень простой рецепт, не затейливый. Вам не нужно будет какие-то там суперусилия прикладывать для того, чтобы ждать это тесто, чтобы оно вот как-то там очень сложно готовилось. Нам нужна будет обычная рука либо там цельнозерновая, как мы всегда да, с вами говорим, либо это должна быть там, цельная муха, просто пшеничная. Нам нужно будет пачка хорошего масла, которое там 82 да, и 5%. Хорошее масло, не спред, не маргарин. Выбираем какое-то наших, можно украинских производителей, которые имеют действительно свой завод там, да, по производству масла, а не просто из порошков создает масляный продукт. Нам нужно будет, конечно же, наш разрыхлитель, оливки. Я брала там специи и уже готовые специи. Нам нужен будет сыр и нам нужна будет соль. Все, ингредиентов по минимуму. Разрыхлитель для того, чтобы печенье было крохким, приятным и распадалась во рту, да, чтобы раскрывался вкус. Оливки для как раз вот этой изюминки. Сегодня я вам покажу с оливками рецепт. Вы дома можете пробовать рецепт с вялеными томатами. Это тоже по такому же принципу. Вы просто измельчаете вяленые томаты, добавляете в тесто. Это будет совсем другой вкус, более томатный, более такой кисло-соленый. Это тоже классно. Попробуйте, можно просто с розмарином и солью, поэтому уже экспериментируйте на своей можно кухне, как хотите? Вопрос, муку только пшеничную или можно ее заменить на, например, гречневую, овсяную? Нет, э Нет овсяная, овсяная... Она даст липкую консистенцию, э -э -э потому что она такая более липкая. Нам нужно сегодня рецепт рассыпчатого песочного теста. Песочное тесто оно имеет свою консистенцию отличительную да, от, допустим, того же печенья классического. Поэтому в этом случае ее можно будет заменить на многосоставную муку, где будет рисовая мука, где будет зеленая гречка мука и еще какую-то для связки, например, там, льняная мука. Но это будет... Неодноразовые ваши эксперименты, потому что там нужна четкая громовка, четкое соотношение каждого вида муки. И поэтому я вам не заю такие сложные рецепты, но они есть. Это больше относится к безглютеновой выпечке. И такие рецепты есть, их можно найти, но там нужно все четко соблюдать, так как написано в рецепте, потому что малейшие изменения в громовки уже даст вам совсем другую консистенцию и итоговое изделие может не получиться. Поэтому либо мы делаем ну, однозначно, как по рецепту, либо вы готовите тогда к экспериментам или каким-то там не совсем а, того вида, либо заключение поэтому в этом случае сейчас я брала самое простое, чтобы вы могли это применять, чтобы вы не бегали там по городу и искали там один рисовую муку и зеленой гречки, потому что рисовую муку можно найти в супермаркете, а вот э, муку зеленой гречки не везде найдешь, она бывает только в одних магазинах, там эко да, или да, там Лигветусе еще где-то, поэтому это не так просто Здесь я вам э, сейчас даю просто цельная э, мука. Можно взять цельнозерновую, она будет уже немножко сделана, такая серенькая. Можно брать там не, ну, не берите высшего сорта, не берите там супер первого сорта муку. Но по сути нам нужна вот просто обычная мука. Потому что э, гречная мука ⁇ это та, которая продается в супер, быть, гречевая, да, это Совсем другая, чем у вас зеленая ручка. Поэтому не экспериментируйте. Если я даю такой рецепт, значит, это тоже проверенный рецепт. и Вы его сейчас продегустируете, попробуйте. Какое печенье по консистенции? Ведь очень важно, чтобы ваша выпечка в итоге была похожа на выпечку, а не развалилась в духовке или на духовке даже не дошла. Ага. Поэтому важен результат. Мы уже как-то использовали, по-моему, какой-то у нас был рецепт. Посмотрите предыдущие мастер-классы. Там было без и там были много составленные Но там тоже, я опять же я говорю о том, что нужно обязательно соблюдать рецепт. Итак, нам нужна рука, нам нужен наш разрыхлитель, который мы сами делаем, да, и помним, как мы его делаем. Нам нужно будет одна чайная ложка разрыхлителя. Соли мы не жалеем, потому что наше печенье изначально должно быть соленое. И поэтому мы выбираем такую столовую ложку без горки. Да? Сразу добавляем мою любимую паприку. Для чего мы добавляем? Для вкуса, для того, чтобы играл баланс вкусовых рецепторов. Да? И это будет красивый золотистый цвет. То есть печенье будет, видите, вот такого красивого красно-коричневого цвета. И это оно всего там, 15 минут запекать, да То есть это не из духовка. Цвет. И мы выбираем, я выбрала в этот раз итальянские. Почему эти специи классно подходят? Они как раз будут подчеркивать наш сырный вкус печенья. Потому что здесь добавлен пармезан. То есть мы можем сэкономить на пармезане в тесте добавив обычный твердый сыр. Но аромат пармезана у нас есть в специи. Поэтому и аромат, и вкус будет присутствовать. Поэтому вот эти э, специи очень классные. Выбирайте, пробуйте и вам понравится. Ну и плюс ко всему здесь там и травки всякие. Да. Итак, мы это все наше банку хорошо размешиваем, чтобы э, и специи хорошо размешались, и не было комочков, да, чтобы мука была рассыпчатая, э, не, не сбившаяся, а наполненная воздухом. И хорошо наши все и соли, специи перемешались до однородности. углубление и наша задача теперь добавлять наше масло. Масло, подбираю, ну я выбираю всегда хорошее масло, которое а как проверить хорошее масло элементарно, да? Когда вы его приносите домой, оно не должно сразу растаять, как течь, так сказать. Оно должно хорошо именно, допустим, сразу отрезаться оно не будет быстро вам да, чтобы там, мазать на хлеб. Если масло через 10-15 минут уже можно намазать на хлеб, это плохое масло. Это значит, что у него нет достаточно жирности. И, соответственно, добавлены какие-то спредовые смеси. Поэтому выбирайте хорошее масло, чтобы оно было действительно ну, натуральное. И вот мы добавляем наше масло. Я уже его значит задача масла чтобы не с холодильника да а вот вы его достали перед приготовлением И пока вы на кухне подготавливаете рабочую рабочий стол пока вы подготавливаете там, гаджеты ваши пусть масло лежит оно как раз нам даст сейчас консистенцию вот видите уже такую полуподготовленную полурастающую, и тогда с ним будет хорошо работать вот, сейчас вмешивать в муку. Итак, и вот видите, оно хорошо, подается, размешиваемое. И теперь нам нужно соединить это все, поэтому наша э, наш рецепт сейчас не будет жидким, вот наше тесто не будет жидким. Вы в интернете можете найти э, множество рецептов э, песочного теста, но там есть и варианты с яйцом, и варианты с молоком. Но я не брала ничего такого, потому что это будет потом сложно с ним работать, потому что это будет жидкое тесто, а потом будет сложно формировать само печенье, оно будет растекаться при нагревании. И ну, это лишние заботы, потому что яйцо у нас да, призвано склеивать, а молоко разжижать. И получается то же самое. То есть эти два продукта, они работают в паре, и их можно просто когда ну, убирать из рецепта. И вот в этот раз я вам, вам даю рецепт самый простой, без яиц, без масла, ой, без молока. И вот задача, видите, вот почему и получается песочность потому что у нас растирается масло с мукой, и, видите, он получается такими крошечками, как песок. Поэтому называется песочное. Но масло работает как эмульгатор, оно все впитывает хорошо и в то же время дает потом нам вот эту консистенцию однородности, эмульгирует муку, специи, все в себе забирает. И когда будет выпекаться, то есть оно как раз вот дает однородность выпеченного изделия. Вот, мы уже почти закончили. И оно у нас потом, сейчас мы добавим сыр, и выйдет такая хорошая липкая основа, как раз которая можно формировать дальнейшее уже печенье. Теперь мы берем наш сыр. Ну, какой обычный сыр, выбирайте сами, либо это будет галода, либо это там будет какой-то. есть нам нужно хорошая вот такая да, твердость. Нормально не пармезановое, но среднее, чтобы он не был там э, супер мягким. Натираем на мелкую терку, для того, чтобы э, хорошо он э, мелко был, то есть в каждом печенье он, его да, было достаточно, и чтобы это не были крупные фракции, э, чтобы при выпекании это было однородно, и э, он же плавится, да, и будет как раз давать общую консистенцию поэтому я выбираю мелкую терку и сейчас мы все это превратим в однородную нашу массу после того как вы все добавили измельчили соединили нужно будет тесто охладить то есть его нужно будет хорошо довести там до формы. В пищевую пленку формируете колбаску, которая потом будет удобно нарезать вот на такие да, кругляшки, как у нас уже готовое печенье. И все. И в таком виде охлаждаете 2 часа в холодильнике. И перед выпечкой вы как раз берете и э, нарезаете печенье. И духовку. А в чем? Охлаждение. -то? Для того, чтобы вам было удобно работать с тестом и а, формировать печенье, потому что масло все-таки, видите, оно же не жидкое, консистенция самого теста достаточно плотная, она не жидкая, она не дрожжевая, не клейкая, и поэтому нам нужно ее охладить, чтобы масло, вот сейчас мы его хорошо разгнем оно будет эластичным, оно будет, вот, видите, уже формируется. И когда мы его охладим, оно схватит общую консистенцию и будет единым целым. И затем это просто легко будет нарезать на форму одинакового размера, одинаковой формы печенья и выкладывать на противень Так вам будет удобно, так вам будет легче. Теперь наша задача не забыть про наши оливки, потому что так уже тесто готовое выглядит, да, вкусное. Я оливки брала с косточками. Почему с косточками? Потому что оливки с косточками самые вкусные. Именно возле косточки сохраняется оливковое масло. Вот эта вот массивность, да, оливки, там самый вкус, там самое интенсивное вот это вот все и аромат и вкус и сами э, оливки, потому что вот эти оливки, которые э, уже без косточки, пожалуйста, не берите их, это просто выброшенные деньги, это, это даже не продукт питания. Э, для того, чтобы, э, ну вот почему делают, да, без косточки, потому что э, лень и не совсем может быть удобно их чистить. Но я вам сейчас покажу лайфхак. Которые всегда работает и которые проще вам облегчают э, э, задачу. Значит, вот мы берем оливки э, косточками. Ложите на доску и берете плоский нож. Какой-то плоский большой нож. Нажимаете и придавливаете. Вот у нас получается придавленная оливка. И теперь косточка просто элементарно достается и у вас остается цельная, вкусная масляная оливка. Вот и все. И не надо обрезать ножичком, как там, вот, да, как от цельной оливки, так не получается. А оно у вас уже все раскрыто. Вам осталось только достать косточку. Косточки можно есть? Нет. Зачем раньше, что можно проглотить несколько косточек? Не надо. Нет, ну, это случайно, я ж не думаю, что это. Это все не Я уже задоделываю, да, чтобы это была однородная масса, чтобы вы увидели, какое тесто итоговое. У тебя оно такое интересное будет по цвету, по колористике. Такое необычное, солнечное, прям как наша Италия. Да? Цвет томатов присутствует за счет паприки. И оливки добавляют необычную изюминку. И видите уже, оно хорошо формируется. То есть все податливо, эластично. То есть вы уже можете сформировать любую форму. В принципе, если хотите какую-то необычную, необычную форму, допустим, какие-то сделать сырные палочки, вот оно уже формируется. И вы уже можете сделать какие-то там сырные пальчики, да, называются как. Если нет, тогда формируем колбаску и нарезаем отдельно каждую красиву, чтобы печенье были одного размера, одной формы. Но для этого нам нужно будет наше тесто завернуть в пищевую пленку и охладить. Есть, так вот, все, вот и весь рецепт. А ты нарезала из колбаски, да? Да, да, я нарезала уже готовые колбаски охлажденные. Поэтому вот видите, все, мы с вами потратили со всеми разговорами 20 минут на изготовление. После охлаждения разогреваете духовку на 180 градусов и выпекаете печенье ровно 15 минут. Его не нужно долго выпекать, потому что здесь несложные ингредиенты, здесь нет яиц, которые нужно хорошо прогревать да, температурой э, гигиенической точки зрения. Э, поэтому э, оно у нас само песочное рассыпчатое, поэтому его передерживать не стоит. Вы просто его ставите 15 минут, и оно готово. Поэтому сейчас вы сами попробуйте, сами

консистенции, сочное печенье. Оно вот должно вот так вот, да, все еще Ещё? Как на вкус? Сырное такое. Насыщенное, да. вот Не жалейте специй, не жалейте а, паприки, не жалейте оливок, потому что это все играет на пользу вкуса, на пользу вот этого вот баланса соли, кислоты, mm -hmm. сыра, да, вот, хрустящести. Вот mm -hmm. в сыр а после температуры он плавится, и потом а после остывания он становится хрустящим. Вот оно и получается, это печенье песочное, рассыпчатое, хрустящее, но, видите, его можно а, использовать как а, дополнение к первым блюдам например, или это как э, какой-то перекус с авокадо и томатами, к салату, может быть, вместо да. э, да. э, крутонов, например. То есть э, фантазии нет предела. Но главное, да. что у вас есть базовый рецепт, который вкусный и который легкий. 20 минут и у вас готовый печенье. Поэтому делайте, пожалуйста потому что это вкусно, это полезно. здесь нет ничего полезного, здесь нет никаких у нас, да, там, ни консервантов, ни красителей, а, ни каких-то там ароматизаторов так, да. и так далее. И химии тоже, да? Ну, однозначно, у нас <с здесь все только натуральное. А то, что мы уже сами можем сделать это тесто в прок. За 15 минут. В принципе, да, вы можете его сделать там на несколько дней, потому что в морозилку Наверное, нет, потому что морозилка она меняет текстуру. После размораживания, ну, сама низкая температура разрывает волокна. Соответственно, это может плохо сказаться на те же оливках, которые потекут, на том же сыре, который тоже. Да, лучше ложите просто в холодильник в дальний угол возле морозилки, где холоднее всего. И вы тогда можете еще использовать в течение недели, там в начале недели испекли, да? сделали заготовку, в конце недели новая порция выпечки. И она будет у вас храниться, потому что это сливочное масло, оно не портится, это достаточно хороший да, насыщенный жир. И в то же время вы себе да, сэкономите время. Но это выталивает. Да. Да. Они так делают интересно. Я делала кружочки, а я понимаю, что Они я читала состав, да. того, что я покупала, такие бублики, маленькие. Да, маленькие бублики. Только я читала, что там в составе у них есть в одном печенье есть дрожжи, в другом яйца. Я же нашла рецепт, который без этих ингредиентов, соответственно, особенно без дрожжей, потому что вы знаете мое отношение к дрожжам, да, и я вам тоже не помню. А когда вы пекали, как они не расползлись, да, там же масло, вот оно какое? Потому пекали. что достаточно масла, хорошо, достаточно э сбалансировано мукой. По рецептуре Здесь... я вам давала 150 масла и 200 грамм муки. Но муки много. Вот сейчас я с вами э, здесь приготовила. Я использовала пачку масел, пачки масла 180 грамм, э, а муки я взяла 280, 280-300 можно. Но если 300 берешь, оно более суховатое. Э, если берешь 280, то соответственно оно более липкое, более податливое. И при выпекании плюс дает форму оливки, плюс дает форму сыр, который держит. И поэтому оно у вас не растекается, не растечется. 15 минут. Я вас не ела еще. поэтому вы забираете сегодня с собой рецепт. Вы закупаете продукты, готовите. И на следующий мастер-класс жду вашего... Вещаем. Попробуйте с вялеными томатами. Это будет очень вкусно, это будет такой кисло-сладкий. В Италии они делают вот эти вот такие маленькие, как рогалики, как бублики. И они там, естественно, делают и со вкусом просто пармезана, это классическое, да, со вкусом томатов, со вкусом пиццы даже есть, и отдельно со вкусом оливок. Только оливки они используют не черные, как вот мы, да. Ну, я просто в этот раз взяла такие, которые вот нормальные, бюджетные и с косточкой. Они используют зеленые, ну, клестиц. Италия ⁇ это родина оливы, поэтому у них это все равно доступнее, чем у нас, но также вкусно. Поэтому пробуйте, экспериментируйте, сделайте одну порцию такой, одну порцию другой. Вот допустим, мы можем даже на середине нашего этапа, когда мы уже сделали сухую смесь эластичную, перед тем, как добавить оливки, вы можете тесто разделить на две части и в одну добавить маслины, в другую добавить томаты. И у вас уже будет из одной порции два вида печенья. Поэтому экспериментируйте, пробуйте. Самое главное себе на здоровье и своим близким. Ну что, как кофе? Как печенье? Солененькое. Вот, -ня. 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 Солененькое, да. Я же когда